Зробимо все для того, щоб майбутнє Україні було квітучим, вільним та незламним. Люди батьки, подивіться зараз на своїх дітей. Обійміть їх, дякуйте Богу, нашим хлопцям за силам, що наші діти зараз помощі. Ми маємо права дозволити, щоб війна забирала дитинство наших маленьких героїв. Сьогодні міжнародний день захисту дітей. Діти для нас, дорослих, для батьків це найголовніше, найцінніше, що може бути в житті. І сьогодні ми всі дякуємо Збройним силам України. Я хочу побажати всім присутнім якнайшвидшої перемоги України, миру. І щоб ми з вами наступний день захисту, міжнародний день захисту дітей зібрались такої величезної нашої одеської. Родиной и веселывалы так, как того заслуживают наши дети. праздник замечательный, спасибо, что делают да, что для детей, да. Супер, спасибо. дети хотя бы немножко отвлекаются от войны, от того, что происходит сейчас, насколько сейчас сложно. То я думаю, что это очень важно для детей, особенно приятно, когда это делается еще и бесплатно для них, когда родители могут себе позволить. Очень классно. классно, это просто мы делаем все для деток, и все сегодня, кто тут присутствует, это все на таких эмоциях, на таких сделано добрых чувствах, и это видно, это чувствуется на нашем празднике. Украинский народ пережил все и переживет и мы переможем. Да, да. Дети находятся на, в активном на стрессе, мы сами из Херсона приехали, это, это было ужасно, ужасно. Видел, ну, это было ужасно, и Спасибо Одессе, что жизнь продолжается и дети будут себя почувствовать счастливыми и свое детство прожить.